Тихо в гараже, Аврора не гудит, потому что выключена. Чуть-чуть шипит воздух, ну это уже стравливается. Вот напилил себе, запустил резак. Висит босс-джоб у меня вот такой маленький. Режет исключительно уже несколько лет. Не помню конкретно сколько, может 3, может 5. Ну, короче, режет. Вот такая у него херня. Резал я вот сегодня бак, разрезал. Нарезал себе вот болгарка. Нарезал вот себе учебных материалов пачку. Буду тренироваться. Это алюминий. Также вот еще нержавейка. Но еще не дочистил. Порежу. Это резал Инжи. Чудесно режет. Вот. Порезал. Короче, дочистил. Теперь у меня богатый учебный материал. Буду практиковаться. Это вот для меня и для Авроры. Короче, будем учиться дальше. Учиться никогда не поздно. Все, спасибо за внимание. Всего доброго. Всем пока.